Я стою у окна, а за ним тишина. Этой ночью безлюдной, как подруга моя, безмятежно глядит одиноко луна. Воет где-то вдали волчица земли. Не я только один ждет совет у луны. Только стук тишины этой тихой ночи за собою уносит в другие миры. В созерцании немом я как будто монах, и восточные девы в прекрасных шелках колдуют глазами в небесных шатрах. Капли чистой росы отражают лучи, только ночь все молчит, будто тайну хранит. И в такое мгновение ко мне, как спасение, благосклонно приходят от Бога стихи.